ничего не скажу, и тебя не встревожу ничуть. И о том, что я молча твержу, не решусь ни за что намекнуть. Целый день спят ночные цветы, но лишь солнце за рощу зайдет, раскрываются тихо листы, и я слышу, как сердце цветет, и в больную усталую грудь веет влагой ночной. Я молчу, я тебя не встревожу ничуть, я тебе ничего не скажу. Жди ясного на завтра дня. Стрижи мелькают и звенят. Пурпурной полосой огня прозрачный озарен закат. В заливе дремлют корабли, едва трепещет вымпела. Далеко небеса ушли, и к ним морская даль ушла. Так робко набегает тень, так тайно свет уходит прочь, что ты не скажешь, минул день. Не говоришь, настала ночь. Что счастлив я, что я хорош собою, что Бог благословил меня прекрасную жену. Не говори, что жизнь сулит мне счастье впереди, что крошка сын наш тихо спит, прильгнув к родной груди. Напрасных слов не расточай, ответ не нужен мой. Взгляни в глаза и отвечай, что счастлив я или нет. Скажи, ты видишь по глазам, по сердцу ли мне покой? И, может быть, я жизнь отдам помериться с судьбой? Отдам, что было мне дано, блаженство и тоски за взгляд, улыбку и одно пожатие руки. На заре ты ее не буди, на заре она сладко так спит. Утро дышит у ней на груди, ярко пышет, на ямках лайнит. И подушка ее горяча, и горячий томительный сон. И чернее бегут на плеча косы ленты с обеих сторон. А вчера у окна вечеру долго-долго сидела она и следила по тучам игру, что скользя затевала луна. И чем ярче играла луна, и чем громче свистал соловей, все бледнее становилась она. Сердце билось больней и больней. Оттого-то на юной груди, на ланитах так утро горит. Не будишь ты ее, не буди, на заре она сладко так спит. И подушка.
Морская даль во мгле туманной, там парус тонет, как в дыму, а волны в злобе постоянной бегут к прибрежью моему. Из них одной, избранной мною, навстречу пристально гляжу, и за грядой ее крутою до камня влажного слежу. Ни чайка плавная спустилась, не дрогнет острое крыло, ну вот громада докатилась, тяжеловесно, как стекло, плеснула в каменную стену, вот звонко грянет на плиту, а уж подкинутую пену разбрызнул ветер на лету. Сердце трепещет отрадно и больно. Подняты очи и руки воздеты. Здесь, на коленях, я снова невольно, как и бывало, пред вами, поэт. В ваших чертогах мой дух окрылился. Правду провидит он свыси творенье. Этот листок, что иссох и свалился, золотом вечным горит песнопение. Только у вас мимолетные грезы старыми в душу глядят за друзьями. Только у вас благовенные розы вечно восторгом блистают слезами. Стожей житейских, бесцветных и душных видеть так радостно тонкие краски в радугах ваших прозрачно-воздушных. Небо родного мне видится ласки. У пурпурной колыбели трели мая прозвенели, что весна опять пришла. Гнется в зелени береза, и тебе, царица роза, брачный гимн поет пчела. Вижу, вижу, счастье, сила, яркий свиток свой раскрыла и увлажила росой. Необъятный, непонятный, благовонный, благодатный мир любви передо мной. Если б движущий громами повелел между цветами цвесть нежнейшей из богинь, то б безмолвную красою звать к любви, когда весною темен лес и воздух синь. Ни Киприда и ни Геба, спрятав в сердце тайны неба и с безмолвием на челе, в час блаженной расцветания, кроме страстного признания, не поведали бы земле. Thank you.